В рамках расследования уголовного дела в отношении бывшего руководителя Коми допрошено более 300 свидетелей, сообщает Следственный комитет. Для устранения противоречий в их показаниях, а также у ряда обвиняемых проведены очные ставки. Произведены десятки обысков, в ходе которых обнаружены неопровержимые доказательства противоправной деятельности соучастников. Материалы уголовного дела превысили 500 томов. Напомним, накануне приговором суда экс-губернатору Вячеславу Гайзеру назначено наказание в виде 11 лет лишения свободы в колонии строгого режима и штрафа в размере 160 миллионов рублей. А его бывший наставник Владимир Торлопов получил 6,5 лет лишения свободы с отбыванием в колонии общего режима и штраф 500 000 рублей. 69-летний Торлопов в надежде на снисхождение и условный приговор – один из немногих фигурантов этого дела, кто признал вину. Остальным соучастникам назначены сроки от 5 до 8 лет лишения свободы, в том числе условно. Также отметим, несмотря на то, что суд накануне снял обвинения с фигурантов в создании организованного преступного сообщества, следователи в официальном сленге итогового пресс-релиза продолжают применять эту фразу. Необходимо подчеркнуть, что следствием были также собраны доказательства, свидетельствующие о совершении указанных преступлений соучастниками в составе преступного сообщества. И наряду с показаниями свидетелей, в их числе аудиозаписи их разговоров, на одной из них зафиксировано обсуждение преступных планов в ходе собрания предполагаемых руководителей преступного сообщества. Защита Гайзера, несмотря на почти двойное для него сокращение срока содержания под стражей, не согласилась с решением Фемиды и сейчас готовит апелляционную жалобу в Верховный суд России. К оценке сенсационного по содержанию приговора подключились федеральные политологи. Они крайне по-разному говорят о том, что это было. Дело Гайзера задумывалось как образцово-показательное, подчеркнутая опорка, свидетельство о наведении порядка, но таковым по сути не оказалось. Дело во многом по сути развалилось. Самое загадочное – это то, что сняты все обвинения в создании организованного преступного сообщества. В 2015-м Следственный комитет, используя статью, введенную когда-то для реальных ОПГ, попытался повысить ставки и заявить о раскрытии в Коми организованного преступного сообщества. Собственно, и это было главным информационным поводом. В 2019-м оказалось, и суд признал, что никакого ОПГ не существует. Я бы сказал, что наказание для бывшего руководителя Коми Вячеслава Гайзера назначено ниже низшего, так как против него выдвигались серьезные обвинения. И в подобных случаях чаще всего речь идет не об 11, а о 15 годах лишения свободы. Думаю, относительно мягкий приговор ему вынесли не потому, что хотели уж хоть как-то посадить, а потому что у Гайзера, помимо очевидных косяков и преступных действий, был и достаточно успешный опыт руководства регионом. Республике Коми он серьезным образом помог подняться, что называется, воровал, но воровал с прибыли. Думаю, это было учтено судом. Также и то, что когда Гайзер выйдет на свободу после отбывания наказания, он будет уже достаточно возрастным и вряд ли сможет представлять собой существенную угрозу для государства. Что касается обвинений в создании организованного преступного сообщества, которые также выдвигались в его адрес, однако были отклонены судом, то, на мой взгляд, эти обвинения сняли именно для того, чтобы не ставить более высокую вилку для наказания. Вердикт судом, он является, я даже скажу, что вполне нормально, если с точки зрения отношения суда. А вот с точки зрения, допустим, морального, я бы сказал, такого фактора, эти люди должны понимать, чем они занимаются, что на протяжении длительного времени сам глава республики занимался подобными вещами. Вы представляете, какой компрометирующий потенциал для системы власти образуют эти люди, кроме всего прочего. Мы часто сталкиваемся в регионах с чиновниками-казнокрадами, чьи прямые родственники с легкостью выигрывают госконтракты или просто получают приоритетные возможности на рынке. Это называется конфликт интересов. Сегодня суд огласил приговор Вячеславу Гайзеру, бывшему главе Республики Коми, чиновнику, который поставил свои личные интересы выше интересов государственных. Он создал ОПГ, которая просто рвала регион на части. России есть куда вкладывать деньги. Существует много программ для развития страны. Считаю, что необходимо вводить единую систему по проверке чиновников, доступную и не закрытую. Примечательно, что в связи с засчитыванием срока отбытия в СИЗО как год за полтора, длительность реального заключения фигурантов, которым в качестве места отбытия наказания обозначена колония общего режима, будет сокращена. Так, например, экс-начальник управления информацией администрации главы и правительства Коми Павел Марущак сможет выйти на свободу уже 28 июня этого года. Ему, напомним, суд дал 5 лет 8 месяцев, он тоже был задержан в сентябре 2015 года.